Итак, всем привет! Проблемка с пылесосом и с пылью мелкой по венецианке у нас продолжается. Вот уже купил мешки, думал попрочнее. Мешок штиль. Уже думал рвать не будет, но не так-то было. Порвало его вот здесь. Здесь где-то килограмма 3 пыли мелкой. Мешок не набрался полный, но он забился и его вот здесь разорвало. Вот так, расслоило. Ну, я обошел этот момент, взял клей, вот этот пистолетик, и вот это все заклеил. То есть внутрь туда дал и еще по наружу дал типа нахлестиком таким. Думаю, если его уже забьет, то он просто тянуть не будет. Этот пылесос мощный, то есть силы у него хватает. Но скорости всасывания у него не хватает. У меня есть Zelmer Aquavelle, там 1600 Вт. То на вот таком расстоянии я чувствую, как он втягивает в себя воздух. То есть я могу спокойно по квартире ходить и мух ловить на лету. Вот так летит муха, я так раз ее и словил. А этот уже на таком расстоянии слышу, что он что-то тянет. Но сила у него есть. Если я, например, закрываю рукой отверстие, где он всасывает, то бак аж начинает деформироваться. Эту пластмассу вот так начинает выгибать. Вот. То есть сила присутствует, но толку с той силы, если фильтрация не продумана. Я работал и с этими модными пылесосами, которые сами с себя сбивают пыль. Это, короче, вещь такая, килограмм 12 или 15 весом, такая, как 4 этих пылесоса в объеме. И стоит она не менее $500. И если честно, он как настукает за весь день. Он такой слышно только бах-бах-бах. Бах-бах-бах. Каждые 10 или 15 секунд он бах-бах-бах. Как нагремит, это понятно, надо наушники одевать. Все-таки стройка, это есть техника безопасности. Но все равно оно так напрягает, что это капец. Ну, если уже этот пылесос мне надоест, придется покупать какой-то такой пылесос. Вот я видел, еще есть пылесосы Sparks или Stark, я потом напишу внизу. Там какие-то электромагнитные струшиватели, эти очистители, короче, фильтров. И фильтры там по площади побольше будут, чем у Bosch или у Metabo, или у Karcher, или Körcher. Вот, и кто может в курсе, напишите, кто знает по поводу этих пылесосов. То есть, кто пробовал, кто видел, кто работал, может, какие-то отзывы напишите. Какой вот взять пылесос, действительно, чтобы мелкодисперсную пыль, вот такой венецианочки, вот венецианка, там практически вот камин пошлифовал, и получается у меня 4 килограмма пыли. То есть с квадрата где-то полкилограмма, может грамм 600 пыли набирается. Ну, плюс я еще уборку регулярно здесь делал немного, то оно еще и не только пыль, но еще и грязь есть. Вот. И смысл с циклона вообще никакой, потому что мешок то пустой, а циклон нужен для того, чтобы мешок не набирался. То есть циклоном можно делать такую общую уборку, шлифовать, например, вот такую там пыль, типа штукатурки, шпаклевки. Там уже крупнее пыль, и она, так думаю, не забивает, то с циклоном, конечно, оно будет экономней. Думаю, может раз в полчасика залазить и обтрясывать сам мешок. Ну, посмотрю потом, вот возьму, обтрясу, как он почистится, не почистится. Но чувствую, и от этого обтрясывания часто открывать-закрывать, сами мешки потом страдать будут. Потому что он как включился первый раз, он так обнял фильтр там внутри, и он там так себе живет. А если каждый раз его доставать, он по-новому будет себе место находить. И думаю, оно будет шевелиться и рвать будет его сильнее. Ну, увидим. Я вот сейчас заклеил. Короче, пишите в комментах, что вы об этом всем думаете. Ну и до новых встреч. Делайте красиво, чисто и живите богато. Почти попал.